Здравствуйте. Привет. Я из Московской области. Да, мы уже с вами общались как-то, но вы, наверное, не помните. Возможно. Вы предлагали остановить войну тем, чтобы мы сдались. Вот. А я вам коротко объяснил, что это довольно-таки глупое предложение. А как вы предлагаете? Побеждать врага, так как всегда это было. Ну, как, когда врага побеждает, он сдается, да. Ну, вот ну, вот, может, вы и будете сдаваться, когда мы вас победим, а мы не сдаемся. А как вы нас победите? А мы, а мы не проиграем, вот в общем, штука. Не, а как вы. Как ну, вы вот победите? ровно таким, как сейчас мы, например, не дали вам получить то, что вы хотите. Отвоевали несколько городов у вас. Уже заходим Это к вам в было? Бнр. Вот, защитить вы себя нормально не можете. Уже весь Черноморский флот. Сколько там кораблей осталось, Не помните? с Черноморского флота, если осталось еще, конечно. Я себе картинку сохранял, там вроде еще два корабля осталось. Вот, вот так вот и в таком же и темпе и дальше и продолжим. Это у вас должны быть какие-то сомнения, что вы намного больше и мощнее, а вы как бы вот никаких результатов не достигли против гораздо слабее страны, как Украина. Гораздо слабее, но вам же помогает Европа. Да, вот мы морально гораздо сильнее. вот, А экономически изможденная войной с 2014 -го года, конечно, сложновато. Да и в целом, не так много территорий, не так много природных ископаемых. А вот правило, то, что нам чужого не нужно, оно действует. вот, А у вас, да, вы морально слабые. Вот, вот, зато... не нужно, тогда и отдайте русские города. Зачем а Мы не брали русские города, чтобы их отдавать. Ну, как? Ну, вот Крым так. же вы отдали. Вот Крым в плане мы отдали. Он оккупирован сейчас вами? Нет, он да. отделился от так вас. Так как когда-то Смоленск был э, оккупирован. Вот я российский город буду, может, вам ближе пример приводить. Вот оккупация. Ну то, то, что там раздали паспорта и то, что там настроили каких-то. Причем там все равно нету достаточной российской инфраструктуры. Ну а что это меняет? Это еще большее преступление. Это же еще большее преступление, когда под оккупацией проводятся незаконные плебисциты, когда раздаются паспорта. Это и есть фашизм. Это и есть фашизм, когда из украинца пытаются сделать россиянина, рассказывая всем, что все россияне. Просто есть правильные фашизм россияне, а есть когда поломанные россияне. Шухевича делают героем. Это вот фашизм вы производили лучшее впечатление я думал что вы знаете о чем говорите а То чем фашизм от, от... нацизма отличается Ты... вы про Шухевича не знаете знаю чем отличается фашизм от на... это вам виднее я в сортах говна не разбираюсь вот вы не разбираетесь вот я что это и сказал вы не разбираетесь точка зато вы мне рассказываете ну, если вы не знаете что, что такое фашизм как вы можете говорить что Шухевич фашист а, он уже нацист. А что такое нацизм? Хороший вопрос, да? Дать вам на подумать время? Можем до следующей встречи. Да мне тут просто некогда стало. А, некогда. Пря на этом вопросе именно не стало некогда. Понимаю, понимаю. Какой вопрос повторить? Что такое нацизм? Так я в сорта, говна не разбираюсь, это вам виднее. Так а как вы тогда То говорите, что Шухевич нацист фашист? А Нет, так, так а что нацист? такое нацизм? Чтобы сказать, да. что он нацист, но, надо знать, что такое нацизм. Но если он в Абвере служил. И что? В Абвере? И что? Ну, Абвер — это нацистская организация. Нацистская организация, это ага. Да. А вот Власов, например, или Краснов, он считается, хотя он коллаборант, но он считается нацистом или фашистом? Конечно, раз он прислуживал на... Прислуживал, на... понял. Понял. Так а что такое нацизм все-таки? Вы не знаете, да? Это вам виднее, это вы. Мне виднее, это поэта... вы... Так я, вот смотрите, вы мне проводите. виднее, мне виднее, я вам говорю: Шухевич не нацист. Но ну, мне же виднее, правильно же? А кто он, по-вашему? Тот, кто боролся за независимость Украины. Но он же служил в Абвере. Борол, э, так и Сталин подписал пакт Молотова-Риббентропа с э, нацистской Германией. Ну, сотрудни, сотрудничали тогда многие, да, многие страны сотрудничали. Вот. Это так же, как приводить в пример Ленин-Террорист, Сталин-Террорист. Ну вот тогда так оно происходило, так оно делалось. То, что делал Александр Македонский, нормально для тех времен, но не нормально для всего э, дня, как будет по-русски. Ну, сегодня не, А, куда ж ты, да? А, ему же ему же никуда, я ж згадав. В него бачили микрофон такой. Він ходит с этим навушником, в таким микрофоном. Но ему никуда. Он же специально это делает. Здрасте. Ну, вас. Я из Киева, Украина. Отлично. Я сам гид. Откуда? МГА. А где это? Это в России. Понял. Какие давайте вопросы давайте к давайте украинцам? Спасибо к украинцам, вопрос к россиянам. Почему, давайте почему, будем почему, будем почему будем Россия делать, напала давайте, на Украину? Не-не-не, стой, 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 стой. Давай. Как ты, как ты к войне да, относишься? Да, как ты да, относишься да, к войне? Я, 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 не, мы. Ну, хочешь отвечай на то? Хочешь отвечай на то, давай. Нет, давайте, давайте. Как вы спросили, почему Россия напала на Украину? Да. А вы, а вы ответили на вопрос, почему Россия не должна была напасть на Украину? Ответили Потому на что нападение на другое государство это страшное преступление. И по закону это плохо, и по морали это плохо. И для вас же это плохо. И все войны это страшная катастрофа. Вы развязали страшную катастрофу. И вы меня спрашиваете, почему вы не должны были ее развязывать? Потому что это катастрофа. Нет, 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 нет <laughs> дело, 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 дело не в этом, потому что вы это спрашиваете. Вот вы смотрите, смотрите, вы спросили, почему Россия напала на Украину и почему вы хотели в этом не спрашивать. А почему Украина напала на Россию? Вы не считаете вот этим вот вопросом главным? А почему вы думаете, что Россия? Почему Украина напала на Россию? Нет, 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 нет. почему вы считаете, что Украина это только Украина? Почему? Вы... Вот ваша Украина не считает уже Донбасс, Уганск Украиной. Считает, считает. Ну, и вы напали на него, на кусок России, ваша Украина напала на Уганск и Донбасс. Объясните мне, пожалуйста, вот в кассах. Это области украинские. Как Украина могла напасть на свои области? Сейчас эти а -а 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 -а. области оккупированы Россией. Сейчас эти области, как и Крым, оккупированы Россией. Так как когда-то был оккупирован Киев, Смоленск был оккупирован. Вот я Смоленск буду постоянно в пример приводить, чтобы вам ближе было. Вот. А потом деоккупировало а де все. Так ну и вот, давайте начнем с Добаса и, не знаю, с Луганска. Почему вот так вот не это делать? Что считаем? Зачем, зачем? Зачем, зачем вы напали на эти области? Ваша Украина зачем напала? Как эти... мы можем напасть на области? Ну это наши области, как мы можем на них напасть? Наши, наши, наши это чьи? Украинские. И по Конституции Украины и по всем международным договоренностям. По конституции, по конституции Украины, по и Россия это праву. признала, да, да, да. А вы хотите, вы же ничего не понимаете в международном праве. Зачем вы туда лезете? Нет, вы смотрите, а с хоть вы что понимаете, если вы такие пальни. Да я то парень. что не понимаю, я беру и разбираюсь. Перед да. тем, как что-то лепить, я захожу и разбираюсь. Я во многом не разбираюсь. Когда меня спрашивают и я что-то не знаю, я говорю, я не знаю, запятая, но я разберусь. И начинаю разбираться. И пока я не разобрался, я не леплю какую-то херню. Братан, братан, если, если, если вот эти вот области, Крым, не Крым, все такое, почему-то ходят рубли, почему-то висят российские флаги. Это чем, блядь, область? Расскажи, пожалуйста. Украинская, я... она просто оккупирована. Но если оккупант пришел и вел туда свою валюту. <св> <св> валюту. Валюту. <св Вел свою валюту, <св паспорта ввел, повесил свои флаги, по поставил свои памятники. Ну, под оккупацией. Да, кстати, положите, смеется или что вы делать хотите? Что-что? Сделать с этим и смеется или что? Да нет, нет, да нет. Как что так мы так с этим сделаем? Мы сперва вас вытесним на границе 91 -го года, а потом вы будете или платить добровольно, или будете вы вынуждены платить, точнее, вы будете вынуждены платить, просто вы будете это делать или самостоятельно, или с вас будут взиматься эти деньги. Замороженные активы и те активы, которые находятся за пределами России. Раз. Нефтяные вышки ваши начнут работать, выплачивая репарации Украине. Два. Такие, как вы, начнут лепить кирпичи на кирпичных заводах для постройки огромнейшей стены между вами и нами. Последнее я соврал, вам никто лепить кирпичи не доверит, потому что вот как вы предложение строите, так вы и кирпичи будете лепить. Такая стена и дня не простоит, поэтому вы будете копать ров. Ров а будете где копать, где? где будет вода и крокодилы, кислота будет, и возле нее крокодилы между вами У меня и нами. Один вопрос, ты Отключаешь звук или что делаешь? Вопрос, э, вопрос, вопрос, вообще выключать вопрос, тебе т, т, да, погоди, почти погоди. не выключал, Попоказать, потому что ты даешь не, говорить, не, поэтому не не минимально не выключал. Тарати, не таракти, не тракти, не тарактив. Батики, не У меня вопрос такой один. Когда хоть раз Россия выбор репарации? Кому? В этот раз будет выплачивать. А что, типа первые Да, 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 с, с почином. Нет, так ц... как раз вы. А теперь будете уже не. Угу. Угу. С какой ты говоришь области, говоришь, с голечины? Да, с, с Галичины. Угу. Да, а, да, такая область. Нет. Такая область, да. Киев теперь а, это, находится это, это, в Ко области СС Галичина. Это, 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 это типа электрики, да? Я понял, понял. Нет, это СС это не электрики. А кто? СС И где они были? Кто они? Ну, Галичина. В СС были. Угу. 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 <пиолет> Вот смотри, шатал, вот. Шатал, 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 ладно, шатал. давай давай сменим, сменим тактику. Нет, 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 eh, нет так. 2, Смотри, 2, 2, 2, видел беспилотник, беспилотник прилетел в Татарстан. Тысячу да, километров. Нет, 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 нет. Видел Крокусы был тракт, а полиция 50 минут ехала. Видел вылазки в, в Белгород. Вы себя защитить не можете, чувак. Сколько кораблей от Черноморского флота осталось? Что с Херсоном? Херсон вписан в Конституцию России, а теперь он под Украиной. А как же ж так вы отдали? Вот так и отдадите и Луганск, и Донецк, и Крым. Белгород нам не нужен, это просто будет независимая республика. Ну, это же гражданская у вас война идет, россияне против россиян. Они там отделятся и будут себе жить. Да, я тебе даже вот могу не выключать звук, потому что ты грустно слушаешь все, что я тебе говорю, потому что понимаешь, что я прав, и даже не перекрикиваешь. Понимаешь, что ну ты прав? Да. Ты, конечно, понимаешь, что ты прав. Конечно, ты понимаешь, вас, что я вас, прав. Вас, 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 ребята, всех, всех перебед совершенно другом, и вы будете видеть совершенно другое. Все будет Россия. Наш, наш физик сказал бы. Смотри, да? я тебе только что аргументированно э, набросал несколько фактов поверхностных, но фактов. А ты просто говоришь, Россия победит, а я скажу, Украина победит. И перемкнуся. Ты плачется это правда. Взагалі все свои игрушки показал. Зараз за красивку мы побежу. Здрасте. А, я стример? Да, да. Я yes, саем. А ты? Меня сколько человек смотрит? Что что? Меня сколько человек смотрит? А ты кто сперва скажи, как тебя звать и откуда ты? Меня Курван зовут, я из э, России. Я Понял. 300 человек сейчас тебя смотрят. О, нифига, сколько подписчиков у тебя? Наверное, сегодня тысяч девять будет. Нет, подписчиков столько, подписчиков. Тысяч девять будет сегодня, вот, судя по динамике. Восемь ну, там что-то, восемь с чем-то. Ближе к девяти. Ты хочешь сказать, у тебя 300 просмотров трансляции, при том, что у тебя девять тысяч подписчиков? Да, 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 да. Да, не не Зайди, проверь, канал Станислав Чумак. Блин. Чумак? Да, да. Из-за того, что я порчу настроение россиянам, Ютубу это не сильно нравится. И поэтому эффективность высоченная, но Ютуб не сильно стремится продвигать. Поэтому такое КПД. Всем нравится, Станислав. но расту я постепенно, да. кто? Чумак. Матаренко. Чумак. Чумак. Ча-у-м-а-к. Mm. Нифига, 300 чем-то человек. Блин, я в стриме. Слава пишет. Курбан с да, вон Батыр. Да. героем да. слава, Алга, Казахстан. Ты знаешь, от что Казахстан, это, Казахстан первая? это первая республика, которая начала отделяться от Савка? От Савка? Да, что да, да, да. Это ж потомки чингизидов. Это да, очень да, серьезная да. нация. Это очень волелюбные, сильные люди. Вот. Наши, наши союзники. Пока что народами, а дальше и государствами. Ты еще скажи, Казахстан принадлежит Украине. Нет, конечно. Украина не, не империя и не, не занимается захватнической войной. Ну, не, ну почему? Вам же вам же настолько легко говорить, русский язык был скопирован с украинского языка? Поэтому. Таких аналогичных утверждений. Так э, смотри, даже э, вообще без разницы. Два языка развивались параллельно, один из до одного, или второй из первого. Какая разница? Вопрос в том, что у нас это никаким образом не ущемляется, вот, а у вас ущемляется. Вот в чем суть. Нас-то ничего не ущемляется, просто вы говорите, э, ваш язык был там скопирован, и так далее, и всегда свои сравнения там с американцами. Вот. Бывает смешно, когда украинцы сравнивают Россию там с какой-то другой страной. Вот это на самом деле смешно. Может быть. Кстати, ты знаешь украинский язык? Знаю. А лучше какой язык знаешь? Украинский или русский? Это сложно, очень сложно это сравнивать. Вот. Русским я сейчас пользуюсь только для того, чтобы с россиянами в чат рулетки общаться, вот. Поэтому по принципу практики, по принципу практики в любом случае украинский, наверное, знаю лучше. Угу. Ну то, что ты практикуешь и тренируешь, то что то ты и умеешь, правильно же? Ну и так как получается для общения украинский, знаешь, лучше, а русский? Русский для общения а -а -а. с россиянами в рулетке, все. Ну и прочитать какую-то информацию. Ну хорошо. В обиходе не использую э, русский язык. Ну ответа от тебя не получил. Э, что лучше? Ну украинский, украинский. Лучше знаешь украинский язык. Да, просто я думаю, что я и русский довольно-таки неплохо знаю. Кстати, а как будет э, э, язва желудка? я будет украинскую мою Язва желудка? Вырос кашлунка. Красава. Блин, вот ты уходишь в ту самую десятку процентов, которые вот с первого раза как бы отвечают. Спасибо, спасибо. Ну вот, Блин. пойду я дальше Блин. тогда. Все, удачи вам. Давай. Бо я был готовый навіть российские питания по російській языку,